вам надо также, но у нас нет такого аппарата и не было. Ну, пойдем в поликлинику. Да, да. Не надо. Да. В общем, короче, у нас идет дождь. На площадке никого нету детской. Я иду домой. Мой путь лежит мимо церкви. Я зайду в церковь, потому что ловлю себя часто на мысли, что я редко туда хожу. Мне кажется, надо бы почаще. Пускай ты одну пошли. Чисто, пусто. Никого нету. Все блестит, все вылизано. Тихо, хорошо. То, что надо для души.
Дождик пошел сильнее. Пойдем посмотрим к морю, что там. Это зима в Ялте. Я очень люблю этот сквер. Он такой ухоженный всегда. Чистенько. Красивые дорожки, скамейки. Деревья очень красивые. Кактусы укутаны, наверное, им холодно у нас.